Ребята, сегодня мы будем разбирать 3 самых диких животных. Это кабан, его кабанята, он дикие, ну их тоже можно поймать. Это еще и коза, ее тоже поймали мы с папой вместе. Так, ну опять же кабан, ребят. Так, еще что? Лошади. Вот эта лошадь тоже была дикая. И вот эта рыжая лошадь была тоже дикая. Мы ее поймали, чтобы давно не было